Приветик всем! Смотрим с вами такой расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Смотрим, что к нам стучит, что гремит, что на пороге стоит. Так, поехали. Стучит, гремит, на пороге стоит. Стучит. Что стучит в наши двери? Друг, медведь и гроб. Ой, стучит. Стучит какие-то непонятки. Смотрите. Возможно, такая ситуация, что ваш друг придет к вам жаловаться о том, что его начальник, видите, ведмедь, это начальник, это неважно в какой сфере ваш друг, ваш товарищ, ваша подруга работает, вот. Возможно, он даже на выезде, возможно, он там в полевых умовах, так, и у него какой-то будет конфликт или с его начальником, но медведь в основном идет начальник. Тем более, смотрите, какой ведмедь, злость, да, он проявляет агрессию. Ваш друг или подруга будет вам рассказывать, что он такой бедный, несчастный, вот, что его обидели, что на него там наехали, какие-то непонятки, вот. И эта ситуация такая, гроб, это неразрешимая ситуация, понимаете, это какая-то тайна. Возможно, даже вы узнаете за своего друга, вот, за свою подругу какую-то тайну, то, что вы не знали. Вот, и какая-то тайна будет связана с тем, с каким-то конфликтной ситуацией. Возможно, даже сплетни. Возможно, я же говорю, какие-то непонятки. Но стучит то, что вы узнаете или от своего друга, подруги, какую-то нехорошую ситуацию, которая с ней приключилась. Возможно, она узнала тайну за свою вторую половинку, за своего мужчину. Вот, и она это вам рассказывает, эмоциями делится. Или вы сами узнали информацию за вашу подругу, друга, вот, услышали, как говорится, сплетни, да, стучат к вам в дом вот такая вот информация. Гремит. Что гремит? Гремит. Так, гремит солнышко. Но солнышко у нас что-то в тумане. Женщина и сад. Ну, смотрите, гремит, вы будете общаться. Вы будете общаться, женщина, я же говорю, девчоночки, или друг вам расскажет эту ситуацию, какие-то там непонятки, да, вот. Но на самом деле эта ситуация нехорошая ситуация, что вы узнаете от женщины или вы узнаете про женщину, вот эти все нехорошие ситуации, да, и солнце в тумане, как бы такое, знаете, бывает такое, как солнце светит, но оно такое, знаете, в тумане, как бы неясность, да, неясность ситуации, неясность погоды, вот, но на самом деле все завершится хорошо. Вот это вот вся неплохая ситуация, какие-то непонятки, какие-то склоки, какие-то там скандалы, да, вот все это закончится по саду хорошо. Вот, возможно, я же говорю, это какие-то сплетни, это даже вот так, может быть такая ситуация, что на эмоциях поскандалили, да, поскандалили, и гоп, и поорали, поскандалили, каждый высказал свою точку зрения, и все нормально, и дальше живем по саду, и дальше топаем вместе по своей дороге, да, как говорится. Это вы узнаете, опять-таки, я же говорю, за женщину, или вам женщина это расскажет, девушка или подруга ваша будет жаловаться, да, вот, ну, или вы узнаете от чужой женщины, да, какие-то вот в этой сплетни, ну, какие-то, знаете, стучат и гремят какие-то сплетни о ком-то и о чем-то. Я бы даже интересный момент, мне даже смешно, я бы сказала, что, возможно, даже вы узнаете сплетни, знаете о чем? О себе, девчоночки, о своей жизни, о своих отношениях, отношениях с мужчиной, да, возможно, будут говорить там на скамеечке наши бабушки, вот, что там какие-то непонятки, еще, ну, как наши бабушки, она придумает так, стучит, гремит, на пороге стоит. Что ж на пороге у вас стоит, дорогие мои? Что у вас на пороге? На пороге коса. Ну, вы
скосите всех, кто, вот этих вот сплетников. Даже если вы сплетни услышите о своей подруге, о своей знакомой. Так, мышь, вот, я же говорю, сплетни. Прямо так карты выпадают. И вот хороший он медведь, хороший он начальник, хороший ваш муж или муж той девушки, женщины, ну, та, что вам ваш друг будет рассказывать, подружка ваша. Значит, на пороге стоит. Вот на пороге. В основном у нас сегодня такой расклад, я хочу вам сказать, за какие-то сплетни, за какие-то непонятки, какие-то вот так вы услышите сплетни. Вот увидите, прямо неважно сплетни о любой женщине, о любой семье, о любых отношениях, возможно, там какие-то склоки, непонятки. Вот. А на самом деле вот здесь вот, да, какой-то скандал может и есть. Люди говорят, что там, ну, как люди, насплетничали, да, вам пришла, донесла женщина какая-то, вот, и эта женщина, она тот же самый сплетник, потому что мыши – это сплетни. Но вы на самом деле, вы эти все сплетни с косой, видите, у нас коса, скосите эти все сплетни, все как бы скажете, кого вы там слушаете. Ну, такое, знаете, вы будете на стороне своей подруги, да, или на стороне того человека или той семьи, которую люди будут обсуждать, или люди будут говорить гадости. Вот. И рядышком нормальный вот мужчина, медведь, на которого можно положиться, что все хорошо. В общем, я вам хочу сказать, стучит, гремит, и на пороге стоит какая-то информация. Неожиданно такая информация будет для вас или про вашу подругу, или про вашего друга. Вот. Про их жизнь, про их ситуацию, про то, что у них там дома делается, или что-то начудили, или какие-то скандалы. Вот. Возможно, какие-то непонятки у кого-то будут с начальством, да, что начальство там, знаете, как пришел плохое настроение у начальника, він наорал, все, ты такая расстроена, все, звонишь своей подруге и жалуешься. О, начальник пришел сегодня в недухе. На самом деле начальник себе поорал и уже спокойно себе делает свою работу, он даже и забыл, что он уже там наорал. Ну, какие это сплетни будут? Сплетни, непонятки, но вы не обращайте на это внимания. Тем более вы все эти сплетни сами же и скосите. Всех, короче, поставите на место, дорогие мои. Ну что, всех благ вам, пока-пока, до новых встреч, берегите себя.